Исправляю ужасную планировку. У нас есть огромная спальня около 20 метров с двумя окнами. Один шкаф странным образом ушел в угол, бестолковый танцпол посреди комнаты, выход из санузла сразу на голову и телек смотреть только с биноклем. Эта планировка никуда не годится. Поэтому переносим кровать подальше от санузла, зонируем комнату перегородкой с телевизором и все хранение переносим сюда. А какие еще ошибки здесь видите вы?